Как создать уникальный образ для себя и своего любимца, чтобы не стать частью серой массы? Свяжите его. В оранжевом вы не просто выделитесь, вы создадите уникальную связь с вашим питомцем, которая подчеркнет вашу заботу и любовь. Вязание — это не просто хобби, это мощный инструмент самовыражения и создания неповторимого стиля. Хотите узнать больше? Загляните в наш профиль, где вас ждут мастер-классы и полезные советы по вязанию. Давайте вместе создадим уникальный стиль для вас и вашего любимца.